Не бьешься, не добьешься. Да ну нафиг. Итак, ну что, привет, друзья! Сегодня мы в очередной раз посетили замечательное озеро Чины. Предстоит нам провести 2 дня на рыбалке. Ну и, как вы видите, они пройдут у нас достаточно продуктивно. Будем ловить и мелких карасей, и крупных карасей. И в конце, конечно же, будет небольшой бонус этой рыбалки. И Саня поймает самого здорового карася. Ну а как это будет, смотрите в этом видео. Запускается двигатель гусеничного вездехода, и мы снова с вами оказываемся на ледяных просторах Карасевого царства, на самом крупном озере в Западной Сибири, озере Чины. После крайнего выезда на Чины нам хотелось реабилитироваться и все-таки попасть на тот самый хваленый весенний клев карася. Вон 4А, а у нас вот 4Б. Поэтому, особо не раздумывая, мы с Саньком решаем, что закрывать зимний сезон будем у Владимира в домике рыбака на Шаитике. Слышь, что, позвоним? Все, понял. Рядышком. Ну да, сейчас днем посмотреть, если ничего не будет, может вы еще кого-нибудь повезете. Да народ едет сейчас. В 4, в 5 часов там заезд. Ну все, тогда начинаем. Да, надо начинать. Рыбачите. Начинаем рыбалку на острове Голенький. И первой задачей было найти удобную, а главное ловчую лунку. С первого раза найти такую практически невозможно. Повсюду заросли камыша, и нужно бурить либо на границе, либо в чистых окнах, где камыш реже. Попробуем на червя порыбачить. Я прям решил, короче, на червя, понял? Прям целого червя одел. Сейчас сазана будем ловить. Но он далеко ходит. Он сначала перед камерой проплыл, потом за водорослями там проплыл. Ну, то есть ходит. Есть. Небольшой попался. Так, еще один карась. Есть. Есть. Вот он. Еще один карасик попался. Червя прям вообще заглатывают сходу. Особо не церемонясь. Заросли, конечно, капец. Вообще дебри просто. Карась прям пробирается, чтобы проглотить мормышку. Первый час рыбалки дает нам понять, что рыба сегодня не особо активна, и ее приходится выжидать. Радовало то, что хоть поклевки и были редкие, карась попадался достаточно крупный. Подкинули мормыши еще. Попробуем активизировать карася. Есть карасик, сейчас мы его попробуем соблазнить. Прошел около камеры. Ну вот. Вот он идет. Есть. Давай. Оба! Вот это кабанчик. Вот это кабаняка вмазал. Прополз. Все по-честному. Прополз и взялся. Вон, Сань.
Очень сложно найти перспективное место для того, чтобы видно было хорошо поклевки, потому что стоит дремучий лес. Пришлось около 15 лунок пробурить, чтобы попасть вот на такое место более-менее просматриваемое. Еще один карасик появился на горизонте у нас. Сейчас мы его так увидел. Смотрим на кивочек. Есть. Еще один хороший. Еще один хороший карась. Так вот, неплохо. На червя. Мы сегодня рыбачим на червя, на обычного. У нас еще есть дендробена. Опа. Есть еще один. Есть. Подошел и взял. Подошел и взял. Очередной карасик. Вот она, вечерняя зорька пошла. Всемерные карасики такие попадаются. Так, обратно в луночку отправляем нашего червя. Карась где-то пробирается через кушари. Так, где-то ползет бродяга. Где-то бродяга ползет. Вот он, вот он, вот он. Есть. Видал? Вот это пацан бодрый вообще. В руку не влазит. О! Карасян древний. 3 штуки на одного червя. Просто сазан вот такой вот проплыл. Короче, я понял, что... Вот смотри. Надо глубже искать, короче, варианты. Потому что, оказывается, намного глубже, чем вот я думал. И он на дне весь ходит. Короче, я сначала думал, что дно это дно. А потом оказалось, что дно на 20 сантиметров еще ниже. Понял? Применим резервный план. Сейчас мы будем большую рыбу ловить. С помощью нашей дендробеночки. Ну, подошел карась. Есть. Хо-хо-хо-хо. Бродяга. Есть. Есть. Один за одним вообще. Камера с подсветкой позволяет в темное время суток спокойно точно так же следить за поклевками и подходами карася. Вот карасики с одной лунки я взял. И вон там еще один. Вот, можно считать ведро карася за первый день мы поймали. Ну это вот только у меня и еще у пацанов там. Вот так вот ведерко я напластал. Сейчас еще одного карасика поймаем с этой лунки и пойдем в домик. Все, на улице на сегодня хватит. Ночью еще сюда приду, попробую половить. Ну посмотрим, как сегодняшняя ночь нам раздаст карасей. Утро, второй день рыбалки. Проснулись. 9 утра, половили сороги немного. Ну, сейчас пойдем искать карася. Рыба-карась, игра началась. Есть. Есть сразу карась здоровенный.
Карасява прям. Второй день рыбалки я начал со своей вчерашней ловчей лунки, и она сразу же дает нам первый улов. Давайте включим камеру и вместе с вами окунемся в подводный мир карасевого царства. Специально обученный червяк дендробена отлично играет на нашу камеру Ясь-52. Понимая, что это его звездный час, он технично извивается на крючке, заманивая своей хореографией первых любопытных карасей. Рассмотрев поближе, самый смелый претендент жадно набрасывается на мормышку, но, помотав своими губами, тут же выплевывает ее. Ничего не подозревая, наш герой не спешит покидать съемочную площадку, сразу же опуская мормышку обратно. Пощекотав червем боковую линию карася, он возбужденно сдает назад и заглатывает нашу приманку. Есть. Есть, попался. Назад такой сдал. Чисто заднюю скорость включил. Талантливый червь продолжает свой подводный вальс, привлекая новых зрителей. На горизонте появляются очередные ценители танцевального искусства и, не торопясь, занимают места в первых рядах. Этому карасю-маргиналу что-то не понравилось, и он решил сожрать танцора. За это был тут же наказан. Есть. Следом на его место подплывает другой, более стеснительный карась, и, оглядываясь по сторонам, не может понять, что тут произошло и почему его снимает скрытая камера. Здоровый подошел. Опа, давай заднюю передачу включил. Назад, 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 назад. Заживал. Есть. Проплыл окунь. Поняв, что наш червь ему не по зубам, он растворяется в гуще подводного леса. Растрезвонив на весь аул о бесплатной еде, тут же приплывают 3 карася и одновременно нападают на бедного червяка. Но, наведя суеты, неуклюжие бандиты уплывают обратно, чтобы дальше не позориться перед зрителями. Карась окуня просто отогнал. После небольшого затишья упрямый карась целенаправленно пробирается через заросли камыша, чтобы полакомиться нашим угощением, и вмиг оказывается на крючке. Опустив свежего червяка, его сразу замечают 2 голодных друга. Уступив своему товарищу эту порцию вкуснятины, один карась отходит назад и через секунду пугается от того, куда делся Андрюха. Не до конца понимая, что произошло, он еще несколько секунд высматривает своего друга среди стеблей камыша. Не дождавшись напарника, уходит в сторону, понимая, что сегодня он поплывет домой один. Новость о раздаче халявных деликатесов разошлась по всем уголкам Карасевого района. Разузнав об этом, на наше место приплывает крупный карась. Он с опаской осматривает все вокруг своими широко выпученными глазами. Не обнаружив никаких бесплатных червей, наивный здоровяк обиженно уплывает вдаль, понимая, что в очередной раз его обманули свои же сородичи. Свежий червяк заступает на смену, а очередной карась, теряя инстинкт самосохранения, не раздумывая угощается нашей приманкой. Для него эта порция оказалась последней. Вот это бродяга.
Вот это, ребята, бродяга. Вообще, смотрите, какой здоровый. Погостив в карасином логове, мы переносимся обратно в нашу реальность. Проплывающий мимо карась на прощание машет нам своим хвостовым плавником и растворяется в толще мутноватой воды. Так, ну все, приехал Вова. Сейчас поедем на... Как остров называется? Сейчас мы на локацию Северок попрем. Здесь половили немножко, сейчас поедем. Так, а куда мы едем сейчас? Северок. Едем на Северок на крутом вездеходе. Сзади тащится домик, в котором ребята сидят. А мы потихоньку продвигаемся вперед. Так, ну все, подъезжаем. Что, вы думаете, куда встать? На Северке рыбаков было заметно больше. Это был своеобразный палаточный городок, в котором то и дело кто-то довытаскивал обитателей местной ихтиофауны. Рядом с каждой палаткой стояли мешки и ведра, наполненные рыбой. Этот факт сразу же поднял нам настроение. Там можно за островком. У кого-то клевала сорога, кто-то ловил карасей. В некоторых уловах был замечен и сазан. Вот сейчас к обеду, все, ты начнешь валиться, ты не пройдешь на те лунки на свои. Ну что, сильно трясло? Да я с кофе всю дорогу ехал, кофе пил. Да? Определив перспективное, на наш взгляд, место рыбалки, Вова своим вездеходом с ювелирной точностью подкатывает наше жилище на заданную точку, и мы начинаем обустройство. Че, Сань, вот здесь? Да. Ну все, десантируемся. Опускаем камеру и сразу же натыкаемся на карася. Вот смотри, просто. Давай я опущу туда. Рыба есть. Доставай камеру. Медленно доставай. В отличие от предыдущего места рыбалки, камыша здесь не было, но дно все равно было покрыто густой травой. Мы не теряли надежды, что все-таки половим карася в домике, и наши надежды были оправданы первым трофеем. Вот это рекорд. Это рекорд. Не факт, кстати, да. Да, ну нафиг. Ну, вчера у Александра 805 был. Да это 100% больше. Да не, Да еще нет. это 803. Да. Да Я нет. не буду это снимать. Нет. Ну, это ты коренной. Может, кстати... Больше, быть, больше. Да тяжелее. он даже на вид больше. Ну чё, Саня, как эмоции? Отлично. Килограмм, я Есть. говорю, килоха. Ровно кило? Кило 35. 35. Так, сегодня Саня поставил у нас рекорд рыбалки. Наверное, и твой личный рекорд. Да, прошлый 850. Я его не могу взять пока. Вот такой. Вот это вот карась. Кругленький. Вот такая вот рыбалочка. Лежим на диванчике. Вот, рыбачим. Вот такие вот карасяндрики. Вот это вот этот. Шевельни вот этого здорового самого. Так это не самый. Это не самый, Серег. Да, это Самый не самый. в мешке уже А, давно. ну это тоже не то. Это такой.
А по-моему здесь килушник. Нет, это не килушник. Вот он, килушник. Вот килушник, да. Ну, нет. Вот как раз на дополнительный крючок, который я только что поставил. Угу. Ну вот, вечерняя зорька, почти ведро полное. А, ну и мы ведро высыпали уже. Ведро высыпали в мешок, и вот еще. Так, выходим из домика, и у нас здесь город на чинах. Рыбацкий городок. Тебя клюет, Саня, ёпта. Где? Ебать. Нет, ну это... Смотри. Она это... ну, Саня такая- угадал с лункой, и у него клевало как с пулемета. Мы, в свою очередь, ловили проходящих одиночных карасей. Это да. Сюда чирикают. А как интересно, та резкая, наверное, зацепилась. Задел леску. Час ночи, где эти мазафакеры? На улице. Маленькие скользкие мазафаки. Ходят с фонариком. Саня клюет правая. После очередной поклевки развязалась настоящая битва. Теперь уже с достойным трофеем. Мы даже и не могли предположить, что Саня вытащит из своей лунки. Да? У него, блядь, лунку зацепил. Ну, в смысле, не вылазит в нее. Давай Багор. Это что, это чего? Вот он, вот он, вот он. Раздвигай. Не, кроме шуток, он в лунку, блядь, не влазит. Держи. Ты видишь его? Да. Вот это, Кто там? вот это крокодил. Кто там? Кто пугает? Ну это карась килограмма на 2, наверное. Да нет. Отвечаю. Давай. Есть, зацепил. Он не лезет. Не лезет? Нет. 150-ю лунку не лезет. Он 150-ю багром не лезет. Серегину протягивает. О, зашел. Пошел. Рукой надо, рукой. Саня, давай, рукой, у тебя рука Подожди, длинная. подожди. Не-не-не-не, я сам. Видишь, что я стал очень сильно. Это не сазан? Это Нет. карась. Да ну, Да. таких не бывает. Просто в лунку 150-ю не лезет. Я его протащить рукой не могу. Да ну нафиг. Рекорд мира. Это все, это прям вообще, это вообще все. Я спать. Он в ведро не вылазит, прикинь. Слушай, ну мы с тобой разделили, я тебе сказал, что поклевка. Слушай, ну вот это морда. Рука моя. Вот это когда говорят ладошечный Я у карась. него... Вот, я аж порвал его багром. Ну ты ему Понятно. за жаберную крышку его утянул. зацепил. Так я ему жаберную крышку багром порвал. Ты... Ну, она Садись. твердая, она прочная у него достаточно. Вот это карась. Такие бы клевали В постоянно. нем икры полкилограмма. Ну давай, это весы доставай, что. Надо делать ставки. Ну я думаю, здесь как минимум двушка. Кило 900. Ты смотри, какой он красивый вообще. Ну это самый критичный улов в моей жизни. 0,14 леску, блядь, вообще. То есть. Вот это карась, друзья, вот это карась. Вот за такими карасями и ездят на чины. Во. Ну здесь Я его двушка. только сейчас издалека увидел, мне вообще Только по... их сетями ловят. Это двушка по-любому. Я не видел, чтобы таких ловили. Вообще ни на одном видео с чинов я не видел таких. Ровно 2. Вообще грамм как так? 2 килограмма. Нифига у меня глаз алмаз.
Вот такие караси, друзья, ловятся на чинах. Саньке повезло, сейчас мы его спать отправим, наверное. Тоже порыбачим в лунке. Он теперь не уснет. Так, ну давайте посмотрим, что у нас получилось во второй выезд наш на чины. Вот так вот немного наловили. Чуть-чуть совсем. Чуть-чуть совсем поймали. Это уже крайне мы когда соревновались уже. Так, все? Вот. Это вот это? На 2 килограмма карасик. Такой вот. Где 800 грамм? Ну а сейчас будем делить рыбу, как обычно, и ехать домой. Такая вот рыбалочка получилась. Приезжайте на чины, рыбачьте и ловите. Все, всем ни хвоста, ни чешую. Увидимся на реке. Всем пока. Да, вот такой вот улов у нас получился за 2 суток. Немножко карасей половили, да, Сань? Ну да. Пойдет. Что ты скажешь? Да. Хорошо порыбачили. Ну все, едем домой.